Трехбрюхая коза. Давным-давно жили три козы. У самой младшей было одно брюхо, у средней два, у старшей три брюха, и около копыт ножи, на теле торчали сабли, а вместо бороды были иголки. Однажды козы отправились пастись в лес. Узнал об этом волк и устроил засаду. Наполнила свое брюхо первая коза и не спеша направилась домой. Когда она приблизилась к засаде, волк спросил: «Подеремся, козочка?» «Подеремся, дурень волк», — ответила коза. Набросился на нее волк и проглотил. Вскоре двубрюхая коза наполнила свои два брюха и, переваливаясь сбоку на бок, направилась домой. Как и первую, спросил ее волк: «Подеремся, козочка?» «Подеремся, дурень волк», — ответила двубрюхая коза. Набросился волк и проглотил ее. К вечеру наполнила три своих брюха старшая коза и в перевалочку направилась домой. Как только увидела она волка в засаде, сразу же спросила: «Подеремся ли, дурень волк?» «Подеремся, козочка», — ответил волк. Стали они драться. Кольнет коза иголкой, дырку проколет. Ударит ножом, ухо или ногу оторвет. А когда ударила саблей, вспорола брюхо волку. Вытащила из волчьего брюха обеих коз, и все три вместе прибыли они домой.